Минут через 40 подача воды прекратится полностью на город, потому что еще вчера вечером нам ее отключили. Отключили весь водовод Днепр-Западный Донбасс и Кривбас вода, водовод, вот в эти два направления. Причем самое обидное, что Павлоград на 100% рассчитался за воду с водоводом Днепр-Западный Донбасс, за электроэнергию. Поэтому непонятно вообще, как могло произойти такое отключение, потому что есть и бронь на такие объекты, которые обеспечивают жизнедеятельность людей. Поэтому мы не понимаем, честно говоря. Я вчера вечером уже обратился и к начальнику СБУ Павлоградского, он проинформировал областное руководство, прокурору города Павлограда, тоже было проинформировано областное руководство для принятия мер вышел на начальника управления энергетики обл. администрации, заместителя губернатора. Ну, пока ответ такой, что руководство обл. энерго не принимает никаких решений, что сегодня полторого дня только состоится разговор первого заместителя губернатора Кужмана с руководством ДТЭК э, киевским и возможно после этого они какие-то примут решения. То есть у нас уже возникли проблемы, вы знаете, с гемодиализом, то есть мы не можем людей ложить на процедуры, а соответственно они не могут, э, это 10 человек без проведения ежедневных процедур по, пере, ну, по <coughs> переливанию жидкости, не, не могут э, тоже соответственно... Ну, жить просто. Поэтому по детским садам проблемы, по больницам. Мы сейчас все имеющиеся емкости используем и водоканалы, и теплосети и других для того, чтобы развозить по микрорайонам, там, где по больницам поддерживать. Но вы понимаете, что долго так продержаться невозможно. Тем более похолодало, надо включать котельные, надо запитывать теплотрассы. И мы, в принципе, технически полностью готовы. И там, где есть индивидуальные маленькие котельные по углю, мы начинаем эту работу. Поэтому, честно говоря, ну вот такое резкое решение без предупреждения, без проведения каких-то совещаний, оно настораживает и создается впечатление, что вот это как-то связано и с предвыборной кампанией, потому что то поджигали нам значит, все время вокруг города камыши, торфяники, лес. И несколько недель, вы знаете, травили город, решили, видно, что мало этого, что для того, чтобы настроить против власти, надо еще отключить и воду. Но ну, если это так, то это абсолютно неприемлемо. Причем люди по пожарам. Вчера, например, после звонка одного из кандидатов выехал подполковник Миславский на улицу Тимирязева, и там обнаружил, что прямо на улице лежит веник обмотанный тряпкой, пропитанный соляркой, который поджигался. И, ну, то есть, э, тот предмет, благодаря, ну, с помощью которого подожгли лиманы. Поэтому я дал еще раз поручение начальнику милиции Малной Олег Николаевичу патрулировать эти улицы, прилегающие к микрорайонам, и Лиманскую, и Новороссийскую, и Лесе Украинки, участковых подключить. Поэтому уже несколько протоколов составлено, но я думаю, что еще истинные поджигатели не выявлены. Поэтому вот сейчас просьба к павлоградцам, конечно, и самим не разжигать костры. Сейчас немножко прошел дождик, и я думаю, что стабилизируется ситуация. Но и выявлять таких вот поджигателей, там тоже сообщать милицию. И второй вопрос по воде, конечно, максимально... Мы, слава богу, пробурили эти 9 скважин практически в каждом микрорайоне. Там, где их нет, будем подвозить воду. Но вот продержаться как-то. Я вчера уже обратился по телевидению к жителям города, для того, чтобы они запаслись водой. Но я думаю, что нам надо продержаться минимум сутки-двое, пока этот вопрос решится. Потому что вода от Днепра до Павлограда доходит вот, ну, практически двое суток. Потому что остановлены все насосные. Без воды Синельникова, без воды Першатраус, Терновка. Немножко, я думаю, будет получать воду с водозабора. Но там мне тоже очень мало. Не хватит этой воды и на шахты, и на водозабор, и на город Терновку. Поэтому там тоже будут проблемы. То есть и такое ощущение, что это вот отключение такое, избирательное, политическое, может быть. И это очень неправильно, потому что страдают люди, которые абсолютно не виноваты. Они становятся заложниками какой-то политической борьбы. Истинный кандидат от народа на должность городского главы Николай Житник вот уже 7 лет активно защищает людей труда, ветеранов, пенсионеров, инвалидов. Власти неоднократно пытались сломить движение этой категории людей и их лидера Николая Житника в их борьбе за свои права. Последовали акции протеста, голодовки, пикетирования. И везде во главе этих акций непреклонно стоял Николай Житник именно за его организаторские способности, за бескомпромиссность в борьбе за интересы людей труда его избрали председателем Конфедерации свободных профсоюзов Днепропетровской области. Уважаемые земляки, поддержите кандидата от народа, самовыдвиженца Николая Житника в борьбе за пост городского главы.